Chevrolet Captiva, дизель, 2014 год, скрип наблюдается. Так, заехал в гараж, ну сейчас будем разбираться. Свистит в этом районе, там и ролики, и натяжитель, все что угодно может быть, и обгонная муфта генератора. В общем, посмотрим, вскрытие покажет. Так, сняли фильтр, ремень без трещинок, так что это не ремень, скорее всего натяжитель. Посмотрим сейчас, надо будет ролики все снять и посмотреть. Сняли колесо, вот эти заклепки надо снять, и кожух вот этот защитный тоже снять. Так, снял ролики. Вот этот ролик. Так, он поменьше. Вон вот оттуда, где генератор стоит. Так покрутил, вроде люфта нету. Но что удивило, пластик обыкновенный. Я, конечно, ну, Сорента была старая, там все металл, все на века сделано, а здесь ролики пластиковые. Так, этот ролик тоже вот это вот все пластиковое. Он вот отсюда. Натяжитель. Номер вот такой. Вот у него наблюдается люфт. Вот он люфтит. Будем его менять. Посмотрел еще обгонную муфту на генераторе, да? Она не люфтит. Стоит нормально, крутится. Никаких люфтов не наблюдается. Скорее всего, все-таки это натяжитель. Так, кстати, ребята, попытался. Думаю, дай-ка попробую, может здесь обслужить придется, получится подшипник. И действительно легко. Вот эта вот обоймочка снимается. Буквально вот поддел отверточкой, и все снялось. Подшипник весь сухой. Сейчас буду его промывать и набью новой смазкой. Возможно, кстати, может быть и тут еще подсвистывало, потому что смазка совсем высохла. Ну вот, промыл подшипник, промыл в растворителе обыкновенном, бензина не было. Ну, можно и в бензине, можно в растворителе. Ничего страшного, отмывается хорошо. Значит, набью сейчас смазку обыкновенную, вот такую Литол 24. Она для всех видов подшипников работает при температуре, свои свойства не теряет. От минус 40 до плюс 120, поэтому вполне себе подходящая смазка. Так, пока нового натяжителя у меня нету, решил все равно обслужить данный подшипник. Значит, есть одна особенность. Гайку будете, болт будете откручивать, тут правосторонняя резьба. Поэтому не сорвите. В тиски зажимаете сам натяжитель и спокойно по часовой стрелке откручиваете. Ну что, сейчас посмотрим после обслуживания этого подшипника. Все поставим на место и уже посмотрим, что будет со свистом, со скрипом. Может все и вылечится таким образом. Так, ну завел. Свиста нету. Конечно, сразу выводы делать не стоит. Надо завтра, послезавтра еще послушать внимательно. Ну, пока свиста нету. Возможно, действительно, потому что подшипники были сухие совершенно. И они просто уже пищали: помоги. Ну, я им помог. Набил смазкой, промыл предварительно. Выехал из гаража буквально и сразу свист возобновился.
Так что подшипники здесь ни при чем, скорее всего натяжитель. Будем менять натяжитель. Так, ну вот снял опять этот натяжитель. Может, плохо видно. Я так думаю, что скрип идет вот две части. Вот одна часть, вот вторая часть. Это стоит мертво, а это крутится, натягивая ремень. И, видимо, силумин начинает тереться и производить скрип. Потому что ремень туда-сюда на малых оборотах он вот так вот ходит. И натяжитель, соответственно, возможно, он просто ослаб уже. Может, он протерся в этом где-то месте. И издает такой скрип. Это мое такое предположение. Так, сейчас мы узнаем, верно мое предположение, либо неверно. Взял вот такой вот натяжитель. В Экзисте он за 2700 на момент, вот сейчас ноябрь 2020 года. Был там и за 1800, ну что-то был и за 15 тысяч. Но за 1800 как-то мне страшно было, честно говоря. Хотя, по большому счету, скорее всего, один и тот же китайский завод шлепает под разными названиями. Это натяжитель Hessa. Открываем. Вот так вот он выглядит. Пакетики. Запаянный. Ну вот, открыл. Он идет с болтом. Это вот, не пойму, это от чего. Пока еще не нашел, куда она ставится. Стоит штиф, чтобы легко можно было монтировать на место. Потом просто ремень ставим на место и вытаскиваем штифт, и она сыграет. Ну все, ставим, проверяем. Кстати, забыл сказать, значит, вот тот люфт небольшой, да, который наблюдается на вот родном натяжителе, он и здесь тоже так же, точно такой же, слегка, ну буквально там микроны какие-то, но он чувствуется. Если на тех двух роликах вообще не чувствуется люфта, то здесь немножко чувствуется. Так, короче, вроде я догадался, куда эту резинку ставить. Так, вот эта резинка, я ее вот поставил сюда, на натяжитель, на этот палец. Зайдет она вот сюда, вот здесь фаска вот так. Ой. Ладно, стрелками покажу на видео. В посадочное место вот тут прям фаска прям четко под эту резинку. Видимо, для того, чтобы как-то мягко стопорилась, чтобы не разбивалась в случае, если какой-то ход будет небольшой. Хотя никакого хода быть не должно, по моему мнению, потому что должно все четко подтягиваться болтом и фиксироваться намертво. Ну ладно, поставим так. Больше просто некуда эту резинку одевать.